Муля. Утренний заряд позитива. Вчера случился секс. Свидание. Теперь гадаю, будет ли продолжение. Сколько там километров в час? 76. А тут Тур, глупая, куда ты лезешь? Блин, оно вылазит вообще. Ой, секс! Что? Куда ж ты мне? Ты видишь в зеркало? Лен, Лен. Борисоглебск. Мы снова едем. Такое нельзя пропустить. 28 июля. Москва. Лужники. Самые мощные. Обалдеть, уши у нее вообще. Но ногами стройными стоит на мне. Топовые артисты российской и